На живописном берегу Волги Ярославской области в деревне Красный Рыбак мы произвели наружные и внутренние штукатурные работы. Для данной поверхности из газосиликата мы произвели подбор специальных материалов, а именно цементно-известковую штукатурку немецкого производителя фирмы MPL Quick Mix, как внутри, так и снаружи дома. Наружные работы начались с установки инвентарных лисов. Затем приступаем к грунтовке поверхности. Важная часть отводится установке армирующей сетки по периметру дома на пенополистирол. На примыкание неоднородных материалов, таких как газосиликат и дерево, установка армирующей сетки идет с перехлестом. После приступаем к установке маяков. Далее начинаем штукатурные работы на стенах, оконных откосах без дальнейшей притирки и шлифовки, так как поверхность стен в дальнейшем будет выполнена из клинкерного камня. Внутренние работы начались с установки лисов, так как высота потолков составляет 7 метров. Принцип был такой же, как и у наружных работ, кроме некоторых нюансов. Внутри мы все-таки выполнили подрезку и притирку поверхности под дальнейшую окраску, а также выполнили заделку штроп. В общей сложности работа была выполнена под ключ за 2 недели. Объем выполненных работ составил 400 квадратных метров. Заказчик, самое главное, остался доволен и готов к дальнейшему сотрудничеству.